Снова нужно бежать, бежать. Бежать, бежать, бежать. Снова нужно бежать. Ой, куда-то они все идут. Куда-то они все бегут. Точно, я забыла. Мы же все сегодня едем отдыхать, ну, в поход типа. Все с моими одноклассниками из моего класса едем. Хватит, точно, я забыла. Я забыла. Я совсем забыла. Едем в поход. В общем, сегодня учимся, да, ставить. Я одноклассники мы едем в поход отдыхать. Да, его прикольно много. У меня одноклассники вообще. Почему автобус так медленно, так долго едет? Почему он так долго едет? Автобус сегодня задерживается, что долго едет. Придется ждать, только что он сегодня долго. Уже приехал. Вот, все, я теперь в автобусе. Короче, классно вообще едем отдыхать в поход. В общем, все, мы все дошли. Сейчас поедем. Куда мы едем отдыхать? Я еду в поход. Раз. В общем, мы едем. Все, пора вставать. Вот. Так мы на пляж все едем. Вот, я приехала на пляж. Ого, тут вся школа. Мы со всей школы на пляж приехали. О, это круто. Здорово. Ой, я тоже хочу. Прокатиться на эту горку. Это круто, я тоже хочу прокатиться. Пропустите меня, пожалуйста, я тоже хочу на этих горках кататься. Девочка.
сейчас хочу. Так, какой бы мне, на желтый или на голубой поехать? А я на желтый хочу поехать. Ехал, это классно. Ой, как здорово. Здорово. О, что? Это что такое? Ой, это что, корабль? Какой корабль? Я хочу покататься. Еху, здорово. Эй, ко мне садитесь, я вас прокачу. Еху, здорово. Здорово, здорово, здорово. Здорово, здорово, здорово. Хорошо. Покатался бы. Что это было здорово. О, там место свободное. Что там полежать? Место свободное. Что полежать? Ах, посплю-ка я устала уже. Что здесь здорово, здесь на пляже. Здесь здорово. Ладно. Думаю, что я уже належал, спать. Ой, тут даже мороженое. Можно мне тоже? Можно мне тоже? Я купила себе желтое с бананом. Смотри его. Ням-ням-ням-ням-ням. Очень вкусно. Очень вкусно. Очень вкусно. О, Господи, тут посмотрела там мороженое. Попали. Ой, даже можно скачать, что связано с ними. И поплаваю. Поплаваю на море. Ой, я плаваю, плаваю, плаваю. Плаваю, плаваю. Ихо, здорово, здорово. Здорово, здорово, здорово. Здорово, конечно, поплавала. Плавала. Так, дальше. Вот, я вот сейчас в кругу плаваю. Плаваю лучше в кругу. Ехал, я плаваю, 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 плаваю. Одна наплавалась я уже. Наплавалась я уже. Наплавалась я уже. Тут мяч тоже можно поиграть. Ладно, а поиграем. Мячиком, мячиком поиграем. И что, как кидать надо? Я его бросил куда-то, снова потом не видно куда. Что поговорим?
привет. Здорово. Фух, здорово здесь. Здорово, здорово. Ладно, думаю, на этом наше видео заканчивается, так что ладно, всем в общем, давайте